Там есть еще 1000 гектаров. Там огромные пески. По вашим словам, в России все закрывается? Сейчас нас глаз будем проверять. Только не воруй невесту. Верхнюю часть ломаешь, засовываешь и так топчешь ногой. В общем, пески, которые будем видеть, там будем сажать. Я тут ответственная за эту работу. Если вы, как попало, будете работать, домой поедете все. Вот так я хочу сфоткаться.